Я читаю стихи в его строки, будто с другом веду разговор. Пусть другие бросают упреки, через столетия ведя жаркий спор. Каким был хулиганом Есенин, и как страстно любил, торопясь, обнимая взглядом весенним голубых цвета неба глаз. Любил многих, как будто боялся упустить, не прожить, не дойти. Среди женщин чужих терялся, а свою так не смог он найти. Просто жизни еще не хватило, чтобы встретить ее одну, чтобы сердце сполна полюбило, чтоб прыжок и на глубину. Мы бы знали тогда, каким верным может быть поэт-хулиган. Просто жизнь оборвалась скверно, словно чей-то злобный обман.